Меня зовут Артамонов Кирилл, и мне 17 лет. Но это видео будет совсем не обо мне. Когда за окном уже далеко не лето, и снаружи тебя ничто уже не согреет, надежда есть только на то, что находится внутри тебя. А как давно ты туда заглядывал? Работа, школа, дом, снова работа. Стрелки часов бегут неумолимо быстро, и в бешеном темпе жизни мы так гонимся за идеалами и, как нам кажется, за главными вещами, что порой забываем, что самое главное всегда находится глубоко внутри нас. А что находится внутри тебя? Там все то, из чего ты состоишь. То, что и делает тебя тобой. Люди, которых мы встречаем, они оставляют след в нас, привносят что-то новое, а что-то предпочитают забрать. Но по-настоящему селятся внутри нас те, кто делает нас счастливее. Те, кто заставляет нас улыбаться, смеяться и наслаждаться каждой секундой, проведенной вместе. Музыка. Одних она заполняет с ног до головы, других лишь слегка касается. Но определенно точно у каждого есть та мелодия, которая дотрагивалась до самого сердца. Она и поселилась внутри нас, и не хочет покидать, да и мы отпускать ее не хотим. Слова. Будь то строчка из твоего любимого стихотворения, книги или слова, сказанные когда-то другом. Если ты услышал их тогда, когда они по-настоящему были тебе нужны, то вряд ли они забудутся. Один друг однажды мне сказал: «Живи моментом». Такая простая фраза, но сказанная тогда, когда я в ней нуждался, намного поменяла в моей жизни. И если ты меня сейчас слышишь, то запомни: живи моментом. И, наконец, воспоминания. Вот что согревает нас больше всего. Несмотря на то, что за окном холод, тебя всегда согреет воспоминания. Моменты, которые навсегда остались внутри тебя. Те секунды, когда от любви у тебя разрывалось сердце, от смеха болели щеки, а от счастья кричала каждая клеточка твоего тела. Вот что по-настоящему важно. Коллекционируйте такие моменты. Разводите из них костер и согревайтесь в любую дождливую минуту вашей жизни. А теплом этим обязательно делитесь с теми, кто вас окружает. Меня зовут Артамонов Кирилл, и я своим теплом уже поделился.